Приветствую вас, мои прекрасные. Давайте сегодня глянем, что у нас стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас стучит, гремит, на пороге стоит. Что за события? Опять пошли пентакли. Смотрите, у кого был затор с деньгами, это была ваша головная боль. Смотрите, сколько нужно, да, по шестерке жезлов много всего. Десятка кубков нужно порадовать. И здесь мужчина будет помогать вам по тузу пентаклей. Здесь неожиданные подарки, неожиданные деньги идут в вашу жизнь. По императрице вы будете довольны. То есть императрица в прямом положении, либо какой-то заработок, который принесет очень хорошие доходы вам, либо вообще это неожиданный такой какой-то подгон от короля мечей, да, сумма вам прилетит на карточку. Вот этот король пентаклей еще один вышел. Что это? Господи, бывший тут вас вспомнил. Что надо тебе по повешенному? Смотрите, могут бывшие либо с праздниками вас, с новогодними поздравлять. То есть это тот человек, которого вы вообще даже не ждете, не ожидаете. Он проявится в вашей жизни, напомнит о себе. По семерке кубков будете думать о нем. Но здесь карты говорят, не переживай о прошлом. Здесь туз кубков перевернутый. Человек тебя просто хочет раскачать по эмоциям. Здесь какое-то дело идет по солнцу. Новое дело, которым вы будете очень серьезно увлечены, которое будет радовать вас. По миру это, ну, может быть, работа, учеба онлайн, какие-то договора, сделки. Вы уйдете в это направление в будущем. По тузу жезлов будет даваться большая энергия для ее реализации. Будет очень нравиться вам ваше дело. Влюбленные. Это что? Влюбленные, тройка кубков, но это может быть какие-то подружки, какие-то встречи, обмены подарками, приятное времяпрепровождение с игристым, да, какие-то разговоры, все тут шут по дураку, то есть здесь приятные встречи, которые будут вас вдохновлять, которые вас будут радовать, наполнять энергией. То есть здесь муси-пуси, сюси-пуси. Вот такое вот идет. Особо тут карты сегодня ничего такого интересного не рассказали, но вот как-то так, девчонки. Благодарю за информацию высшие силы, благодарю вас, удачи вам, всего доброго.